Артиллерия самоходная стреляет с 22-152 мм с района ветряков. Бьют они сейчас с одной высоты по нашим высотам, бьют, потому что у нас высоты более превосходящие. Вот, поэтому пытаются любым способом нас оттуда выбить. Ну, думаю, им это не удастся. Допустим, сегодня с утра уже порядка 160-180 приходов было, тем более разных калибров. Не исключаем того, что мог и танчик пострелять. Есть тоже такое подозрение. Ну, может, и тактический ход со стороны, под шумок этого разведения хотят все больше территории отжать. Чтоб нас еще дальше отнесли где-то за Мариуполь. Возможно так. Ну ничего да. страшного. Мариуполь может не переживать. Спите спокойно, все будет хорошо. Ну, вот видите сами, приходик. двух трехдневной дальности, давности. Ну, скорее всего, это так. Так как тямка, вороночка не сильно большая то Мой второй минометик, наверное, мина упала сюда. Прибодрито разрешили. так на протяжении уже трех дней. Ну в основном минометы, стрелковое оружие. Так тяжелое наверное артиллерия, слегка насыпать. С субботы вот это начали сильно шмалять, но... постоянно в постоянного движения. По пару часиков спим. Зараз відбувається бойове зіткнення на ділянці Водяне-Широкіна зі сторони Коментернова, Заїченко, Саханки. Бойовики ведуть обстріл наших позицій, використовує важке озброєння, міномети. За минулу добу зафіксовано 16 обстрілів українських позицій поблизу Мар'їнки, Павлопіля, Широкіна, Водяне. Террористы активно застосовывают важку озброения, минометы калибром 120 и 82 мм, а также самоходные артиллерийские установки 2С1 Гвазика калибром 122 мм.